Стоит ли покупать акции WebShop долгосрочному инвестору? Какие перспективы и риски несет в себе данная компания? Об этом и не только поговорим в этом выпуске. Всем привет, с вами Инвестицин, и сегодня мы обсудим компанию WebShop Holdings, крупнейшего онлайн-дискаунтера Китая. Ни для кого не секрет, что компания за последние 6 месяцев упала более чем на 70%, и поэтому представляет интерес у большинства российских инвесторов. Кроме того, у многих она уже куплена и находится сейчас в просадке. В этом выпуске мы, собственно, обсудим, стоит ли ее усреднять или покупать на текущих уровнях. Для начала посмотрим денежные потоки компании, так как это наиболее ярко показывает результаты ее деятельности. Как видим, выручка компании стабильно растет, начиная с 2012 года. По прибыли тоже наблюдается растущая тенденция, тем не менее, начиная с 2014 по 2018 год у компании была некая стагнация. В 2019 году пошел рост, и самый большой рост пришелся на 2020 год. Связан он с пандемией, поэтому я бы вот этот колоссальный рост назвал высокой базой для компании WebShop. То есть показать такой же результат роста в 2021 году компания вряд ли сумеет. Дай бог, чтобы удержаться на текущем уровне. А если мы посмотрим квартальный график, то как видим, что в первом квартале 2021 года выручка и прибыль компании снизились. И далеко не факт, что по итогу 2021 года компания выйдет на прибыль выше уровня 2020 года. Посмотрим на состояние баланса компании. Как видим, у компании почти нет долга, запас кэша намного больше, чем долгов. Тут все хорошо, тем более для такой сети, как дискаунтеры. Далее посмотрим на эффективность компании, на ее профитабельность. Значит, валовая операционная маржа находится в районе 6%. Это связано с тем, что компания занимается ритейлом, то есть, несмотря на то, что это онлайн-ритейл, все равно маржинальность там низкая. У JD.com, напомню, этот показатель порядка 6,5%. Но JD.com компания намного более крупная, то есть ее капитализация, по-моему, в 10 раз выше, чем у компании WebShop. А у WebShop это чуть более 8 миллиардов долларов. То есть для WebShop такой уровень маржинальности несет в себе определенные риски. То есть если изменится конъюнктура рынка, если изменится маркетинговая повестка партнеров, в частности Alibaba и JD, то есть изменятся условия работы с партнерами, то вот этот показатель, валовая маржа и операционная маржа, может упасть. Соответственно, чтобы поддерживать рост прибыли, придется значительно более быстрыми темпами наращивать выручку. С рентабельностью собственного капитала и активов у WebShop все в порядке. Это онлайн-магазин, поэтому торговых точек там нет, что, собственно, дает ему такой высокий показатель рентабельности активов. Посмотрим, как изменялись денежные потоки в динамике. Как я уже говорил, смотреть трехлетний рост прибыли на акцию не имеет смысла, так как основная часть этого роста пришлась на 2020 год. Смотрим дальше. По финансовой устойчивости тут все в порядке, я даже разбирать не буду. Единственное, есть вопросы по поводу отчетности. То есть я не на 100% уверен в том, что компания отчитывается максимально прозрачно, потому что это все-таки Китай, компания небольшая, поэтому есть определенные риски фальсификации отчетностей. Использование инвестиций достаточно эффективное, то есть компания эффективно вкладывает деньги, капитал инвестируемый приносит 17% доходности, обслуживание капитала обходится чуть больше, чем в 3%, в 4%. То есть с инвестиции компания делает эффективно и грамотно. По фундаментальным показателям, по оценке компании, по мультипликатору цена-прибыль компания торгуется сейчас в районе 11, 10,6, форвардный мультипликатор 9,3, то есть это рост порядка 8% ожидается. Я бы сказал, эти мультипликаторы довольно привлекательными, хотя не сверхнедооцененными. И далее я расскажу, почему я не считаю компанию WebShop сверхнедооцененной, несмотря на то, что она очень сильно упала. EV/EBITDA смысла смотреть нет, долгов у компании нет. Значит, смотрим теперь самое главное. Это прогноз по росту выручки и прибыли.
По выручке вопросов никаких нет, компания планирует и дальше развиваться, я в этом и не сомневаюсь. А вот по прибыли на акцию есть компании вопросы, потому что даже те темпы, которые обозначила компания, они не являются какими-то супер большими. То есть ожидать роста, как вот было, сейчас покажу, в 2019-2020 году, что буквально прибыль выросла колоссально, да, на 80-70%, такого роста ожидать от компании WebShop в будущем не стоит. То есть в случае, если компания сможет поставленные планы выполнить, это будет рост порядка 10% в год всего лишь. В то же время риски у компании достаточно велики, потому что она работает с низкой рентабельностью, с низкой маржой и работает в высококонкурентном секторе, в котором она имеет всего лишь 3%. 60% этого рынка у Alibaba, 20% у JD, а у веб-шопа всего 3% рынка. И вот этот риск является, на мой взгляд, самым главным. То, что веб-шоп очень сильно завязана его деятельность на Alibaba и JD. В частности, маркетинг, то есть масштабироваться, для того, чтобы масштабироваться веб-шопу, ему нужно масштабироваться через Alibaba и JD. И об этом веб-шоп в своей презентации упоминает. Вот, large scalable platforms. Соответственно, если изменится политика этих трех компаний, то это может поставить под удар прибыль компании WebShop. Смотрим по мультипликаторам. Как я уже говорил, я не считаю компанию в данный момент чрезвычайно недооцененной, потому что если мы посмотрим исторически, то мультипликаторы сейчас находятся на как бы среднем для этой компании уровне, начиная с 2016 года и по PS, и по P/B, и по P/E. То есть никакой сверхнедооценки я в этой компании не наблюдаю. Однако, учитывая то, что компания небольшая, у нее есть все-таки потенциал роста, я считаю, что, конечно, на текущий момент в связи с общей конъюнктурой рынка некоторая недооценка у компании все-таки присутствует. То есть справедливую цену я бы обозначил в районе $20 для этой компании. То есть 14-15 долларов, в принципе, и по технике тут хороший уровень поддержки, да, и по фундаменталу имеет смысл на небольшую долю от портфеля, может 0,5%, может процент, эту компанию приобрести, если вы в нее верите, потому что я бы не сказал, что это супер бизнес, то есть да, бизнес хороший, устойчивый, но опять-таки есть риски регуляторные, есть риски общерыночные, самый главный риск у компании низкая маржинальность, высокая конкуренция в секторе, и компания очень сильно зависит от платформ Alibaba и JD. Это три основных риска у данной компании. Кроме того, если мы посмотрим, валовая маржа у компании тоже последние годы снижается. Это не есть хорошо. Но, как я уже говорил, для этого сектора это нормальная история. Поэтому, если вы не боитесь серьезных просадок, а просадки могут быть серьезные, то есть если компания не оправдает ожиданий, она может запросто пойти на 8 долларов, на 4 доллара. Если у компании будет сокращаться прибыль, сокращаться маржинальность, что вполне вероятно, то компания может упасть еще на 50-80%. Я этого не исключаю. Ну и роста бурного тоже не исключаю. Те люди, которые брали компанию дороже, скажем, 30 долларов, да, вот 30, 40, вот даже по 25, я думаю, что для того, чтобы вам, скажем так, хотя бы отбить те цены, на которых вы покупали, компании придется развиваться как бы по оптимистичному сценарию на протяжении как минимум еще 2 лет. Потому что бешеного роста, как я уже говорил, ждать не стоит, а уровень недооценки здесь это все, что ниже 20 долларов. То есть если купить компанию сейчас и китайский рынок вырастет, то компания вырастет на 30%. То есть вы можете получить рост 30%. По той же Alibaba с меньшими рисками вы можете получить рост примерно в 40%, то есть до 300 долларов спокойно. То есть я не считаю WebShop сверхнедооцененной компанией. Есть намного больше инвестиционных идей интересных на китайском рынке сейчас. Поэтому если вы рассматриваете китайский рынок для инвестиций сейчас, а его сейчас вполне можно рассматривать, так как он недооценен, то я бы обратил внимание на другие компании, такие как WebShop, JD, и больше бы все-таки упор делал на них. В общем, вот такое вот мое мнение по компании WebShop Holding.
Пишите, что вы про нее думаете, у кого сколько ее куплено, пишите, почему вы ее не покупали, если вы ее не покупали. Ну а также подписывайтесь на канал, так как мы знаем, для того, чтобы веб-шопу наращивать свою прибыль, ему нужно наращивать число продаж, а для того, чтобы каналу развиваться, ему нужно наращивать число подписчиков. Поэтому подписывайтесь и смотрите мои обзоры. Всем пока, хорошего дня, до свидания.